Привет, друзья! Это точно обалденная задача. Я честно говорю, абсолютно. Посмотрите, что дано. Дан треугольник АБС и вот некоторая окружность с центром на гипотенузе. Касается катета в точке К и пересекает катет гипотенузу в точках МН. Вот оказалось, что МС равно 3, КБ равно 10, и нужно найти радиус этой окружности. И чем она хороша? Тем, что я долбился, может, час, может, полтора, все пытался свести к квадратному, мне не удалось. Может, вам повезет больше, я вам покажу свое решение. Итак, поехали. Сразу скажу, что всякие угадывания треугольника ни на каких ДВИ, экзаменах, олимпиадах не прокатят, да. В результате получится, в общем-то, симпатичный треугольник, но сразу скажу, это не решение, и можно там не кричать, что я решил устно. Устно не получится, устно получится 2 балла. Чао, бомбина. Итак, что нужно найти? Радиус. Радиус. Хорошо, что дано, всем понятно. Я сейчас скажу, что я пытался сделать все-таки. Посмотрите. Я доказал, что вот эта биссектриса АК. Ну как, провел перпендикуляр, получилось 2 радиуса. Вот этих равны, равнобедренный треугольник, накрест лежащие, радиус, что приведенный в точку касания перпендикулярен, все дела. Вот равнобедренный. И получилась биссектриса. И ничего это не вышло, на уравнение 4 вылетел. Все. Ну, я взял тогда альфа-альфа, включил тригонометрию и вышел на тангенс двойного. На тангенс двойного и вышел, по-моему, тоже на 4, но может кубическая. Потом я заметил интересную штуку, что если я ОМ проведу, это что же радиус, правильно? У меня получится равнобедренный АОМ. Но я сказал себе, но и ОМК тоже равнобедренный, тоже 2 радиуса, правильно? Ну, что интересно, это писанный уголок, вот, это альфа, да, это центральный, центральный. Ну, центральный в 2 раза больше вписанного, 2 альфа. Получилось очень интересно. Один равнобедренный треугольник при основании 2 альфа, вот они, а это при вершине 2 альфа. Ничем не кончилось хорошим. Ничем хорошим не кончилось. Я по старой нашей Смоленской дороге пошел на теорему о касательной и секущей, естественно. Но я пробовал еще для точки Б решать теорему о касательной и секущей, вводить вторую переменную, ничем хорошим не кончилось. Поэтому мое решение основано на методе площадей. Это главное. Метод площадей. Самое короткое получилось. Метод площадей. Площадей. Буду быстро, потому что задачка непростая, но и длинная, значит. Значит, что проводим? Радиус точки касания перпендикулярен. Ну и здесь вот так. Вот так. Тоже проведу, хотя есть другие способы. Я потом 2 слова скажу. Тут перпендикулярчик, ну, тут перпендикулярчик. Хорошо. Хорошо. Что получается? ОК – это радиус. Есть. ОH – это х. Правильно? Это х. По теореме касательной и секущей СК в квадрате равно АС на МС. Напишу 1 раз, хотя если вы не знаете этой теоремы, то эту задачу вы точно не решите. Ну, хотя бы, чтобы понимать. АС на МС. Вот теорема касательной и секущей. Все. Тогда получается, что СК в квадрате, х в квадрате равно АС умножить на МС, которое 3. Отсюда АС равно х в квадрате на 3. Вот это нужно запомнить. Теперь радиус я выражу через х. Радиус выражу через х. Это можно сделать 2 способами. Я покажу оба их. Смотрите. Ну, вот первый способ. У нас получается треугольник АОМ равнобедренный. OH высота. Она же медиана. Правильно? Правильно. Тогда вот это равно этому. Правильно? Правильно. ОК равно HC. И равно радиусу. Тогда вот этот отрезочек, вот этот, HM равен R минус MC, то есть R минус 3. R минус 3. Тогда и второй отрезочек, AH, R минус 3. Тогда весь отрезочек AM, 2R минус 6, и плюс тройка, 2R минус 3. АС 2R минус 3. АС это будет 2R минус 3. 2R минус 3. Правильно? АС уже найдено. Поэтому могу написать, что х в квадрате делить на 3
равно 2r минус 3. Х в квадрате делить на 3 равно АС. Вот оно. АС равно 2r минус 3. 2r минус 3. Откуда радиус получится х в квадрате плюс 9 деленное на 6. Х в квадрате плюс 9 деленное на 6. Это тоже нужно запомнить. Я обещал второй способ. Второй способ такой. Как найти радиус? Я в конце прям при записи ролика заметил, что вот эта штука получается вписанный угол, опирающий на диаметр прямой, два перпендикуляра параллельны, она параллельна СБ, возникает прямоугольный треугольник МФО, у которого это r минус 3, а это x. Отсюда точно так вылетает r в квадрате минус r минус 3 в квадрате, и получается опять-таки вот эта формула. Понятно? Понятно. Теперь стираю лишнее. Стираю лишнее. Вот это все стираю. Стираю. И метод площадей пошел работать. Метод площадей. Что же за метод площадей? Сейчас скажу. Все расскажу. Это красненькое уберу. Уберу. Очень быстро. Все. Осталось, что есть. И даже это уберу. Оно мне не надо. Посмотрите, какой метод площадей. Я рассматриваю два треугольника АОС, БОС. Нахожу сумму их площадей, и она равна площади треугольника АБС. Еще раз, каких треугольников? Вот этого площадь плюс вот этого площадь равна площади треугольника АБС. Записываю сразу. АС на х пополам. АС на х пополам. Это площадь треугольника АОС. Плюс BC, это x плюс 10 сразу напишу, x плюс 10, умножить на высоту, это r, пополам, это площадь треугольника BOC, это равно АС на BC пополам. Я напишу АС, а вместо BC напишу x плюс 10 пополам. Вот это мне упростит немножко работу. Так, это площадь треугольника АБС. Вот, посмотрите. Двоечки отбрасываю, получается АС на х плюс r на х плюс r на 10 равно АС на х, вот где сокращение, плюс АС на 10. Взаимно уничтожаю. Хотя все говорят сокращаю. Я тоже так говорю иногда. Что получается? r на х плюс r на 10 равно АС на 10. Теперь нужно заменить. Я заменю вот это и вот это. Правильно? r х в квадрате плюс 9 на 6. Х в квадрате плюс 9 на 6 умножить на х. Вот кубическое откуда берется. Плюс х в квадрате плюс 9 деленное на 6 умножить на 10 равно. Чуть-чуть не рассчитал. АС на 10. Х в квадрате на 3 и умножить на 10. Напишу так. 10х в квадрате на 3. 10х в квадрате деленное на 3. Все. Не хочу на субтитры залезть. Посмотрите. Умножим на 6 обе части, и что мы получим? Получаем кубическое уравнение. И в кубе минус 10х в квадрате плюс 9х плюс 90 равно 0. Ну, самое лучшее, которое у меня получилось. Все. И мы будем решать его Безу. Следствием из теоремы Безу. Что целые делители находятся среди... Целые корни находятся среди делителей свободного члена. Ну, вот сколько делителей? Огромное количество. Нам нужны положительные. Итак, единичку проверяем. Находим делители все. Единичка не проходит, видно сразу. Двоечка не проходит, устно проверяем. Троечка не проходит, устно проверяем. Четверочка не проходит, устно проверяем. Пятерочка может подойти. 5 в кубе 125. Минус 10 на 5 в квадрате 25. Плюс 9 у 5 45. Плюс 90. Ну что получается? Это вместе. 170. 170 плюс 90. 260 минус 250. 10 больше нуля. Не годится, но очень близко, правильно? Очень близко, есть надежда. Итак, беру тебе шестерочку. Итак, что про шестерочку?
Давайте проверять. 6 в кубе 216. Так, минус 10 на 6 в квадрате 36. Плюс 9 в 6 54. 54. Плюс 90. Итак, это вместе. 270 плюс 90. 360. Ура! Равно нулю. Х равен 6. Х равен 6. Хо-хо! Да, R мы найдем просто. Где наш R? Вот сюда тащим его, да? R будет равно. R равно х в квадрате. Это будет 6 в квадрате. Плюс 9. Да? Деленное на 6. Ну, что там получается? 36 плюс 9, 45 на 6. На 5, 15. Вторых, 7,5. Ура! 7,5. Итак, радиус 7,5, и задача решена. R равно... Что ты написал? Тороплюсь. Хотя не надо. Кому нравится, конечно, досмотрит. Огромное спасибо, кто досмотрел. Кто ценил красоту этой задачи. Мне даже не души ваши комментарии, потому что я сегодня получил огромное удовольствие. Я не смог поломать задачу, свести к квадратному. Может, это вам удастся. Я прощаюсь. Координатный метод тоже не помог. До новых встреч. С вами был Валерий Казаков.